Видишь птицу? Я могу отсюда сказать, что она сейчас нагадит. Смотри. Фу! Какие навыки помогают предсказать, когда птица нагадит? Странно, но впечатляет. Согласен. Аркус, хочешь за штурвал? Нет, я не умею. Тогда кто будет? Я не управляю. Никто не управляет. Мужик, ты с ума зашел? Да что с тобой не так? Да ты посмотри. На что смотреть? Управляешь лодкой. Кто управляет? Ты? Я управляю лодкой. Подвинься, подвинься. Вот так. Убрал руки. Вау, намного проще, чем я представлял. Да, чувак, расслабься. Почувствуй ветер в волосах. Ну, не в твоих. Да нет, я чувствую ветер, да. На лице. Капитан Маркус. Маркус, Маркус! Боже мой!